тема, которую мы хотели с вами обсудить, и именно обсуждать, как ее подавать детям, это сбережения. Мы считали, что тема сбережений для детей системы понятна, потому что у них у всех накапливаются какие-то именно сбережения, это у них и накапливаются, да, это те пособия, те социальные выплаты, которые они получат после выпуска, но тема сбережений тоже достаточно идет туго, и здесь акцент надо делать на объяснении того, зачем они нужны, зачем эти сбережения нужны, что это в первую очередь забота о завтрашнем дне, возможность создать себе более благоприятные условия завтра, может быть, отказываясь от чего-то сегодня. Вот эта идея отказа сегодня от чего-то, она, конечно, непонятна, потому что те накопления, те сбережения, которые есть у детей системы, они идут помимо их желания, воли, и они этого момента не понимают, и об этом тоже имеет смысл говорить. И здесь мы такой задавали вопрос, как надо в своем финансовом плане строить свое поведение, ориентируясь на сегодня или на завтра. Вот мальчик Данила, который ответил, что все зависит от мировоззрения, конечно, ловко выкрутился, но мне кажется, этот ответ неверен, потому что какое бы у тебя ни было мировоззрение, завтра наступит. Это детям надо напоминать, что завтра наступит, и думать о завтра надо. Сегодня, когда они живут в системе, а завтра им думать не приходится, все сегодня случается помимо их каких-то активных действий, все решается за них, но завтра наступит, и завтра они должны будут о нем думать уже сами. Это очень важный вывод, который нужно повторять еще и еще. Если говорить о сбережениях, то мы говорим о том, что они выполняют различные роли. Это сбережение на черный день, это накопление на крупную покупку, и это возможность для получения дохода. Обсуждая тему сбережений на черный день, мы ориентируем детей на то, что такая подушка безопасности для действительно какого-то безопасного существования, да, она должна формироваться, исходя из принципа, что это доход за 3-6 месяцев. Да, то есть как раз мы приводили пример этих пособий по безработице, на которые дети из системы имеют право, что в течение 6 месяцев вы будете получать доход, который позволит вам как раз осмотреться, найти какие-то возможности для работы, для получения устойчивого дохода. Но по-другому воспринимать эти пособия нельзя. Да, и если мы говорим о сбережениях как источнике средств для крупных покупок, тоже мы об этом говорили в основном, когда обсуждали тему расходов, что расходы бывают разные, что какие-то расходы не под силу осуществить сразу, да, что нужно накопить, нужно откладывать деньги, чтобы осуществить этот расход. Об этом тоже нужно помнить при планировании своих расходов. И третий момент, да, что сбережения могут приносить деньги, мы об этом будем говорить дальше, когда уже перейдем к теме взаимодействия с банками. Еще раз возвращаюсь к теме счета. Иногда совсем даже вроде кажется арифметические задачки в одно действие ставят в тупик, и к этому надо быть готовым. И вот об этом тоже специально говорить, что если ваши доходы 100 рублей, а расходы 90, вопрос, сколько вы можете сберечь, на него можно ответить путем не угадывания, а путем подсчета. Очень простого, но подсчета. Вот эта идея, что многие ответы достигаются путем вычислений, она, к сожалению, не очевидна для многих детей, абсолютно при этом эта проблема не только касается детей из системы. На это нужно обращать внимание. Может быть, давая еще дополнительно просто счетные задачки, там, не такие, может быть, простые, как 100 минус 90, но возвращаться к этому снова и снова, чтобы у детей выработалось уже четкое понимание. Да, доходы минус расходы равно сбережения. Если доходы больше расходов, могу сберегать. Если доходы недостаточные, сбережений быть не может. Да, или надо тогда что-то делать с расходами, или надо что-то делать с доходами. Вот эта формула, хотя это смешно, конечно, называть ее формулой, но эта формула должна у детей как раз в головах очень четко отложиться. Безусловно, надо говорить с детьми о том, что сбережение – это очень важно, но у сбережения есть серьезные враги.
И таким врагом является инфляция. Я уже говорил о том, что мы стараемся избегать терминов, каких-то умных слов научных, да, но, наверное, без слова инфляция здесь не обойдешься, потому что оно встречается и в газетах, и по телевизору, и дети слышат его постоянно, и нужно, чтобы они четко понимали, о чем речь. Да, в самом простом объяснении инфляция – это рост цен, когда вы на имеющиеся деньги можете купить меньше товаров и услуг по сравнению с вчерашним. Деньги остались, вроде бы сумма та же самая, а товаров на нее можно купить меньше. Или наоборот, есть привычный набор товаров сегодня, чтобы его купить нужна одна сумма, а завтра значительно больше, да, потому что цены выросли, потому что идет инфляция. Дальше, когда мы говорим о сбережениях, мы говорим о том, что сберегать можно в банке. В банке на эти сбережения дают процент, что вроде бы это хорошо, это доход. Да, у нас была одна сумма, а станет сумма большая, но что этот доход может быть полностью или частично съеден инфляцией. Этот доход не поспевает, вот в данном случае, если мы смотрим на эту картинку, не поспевает за ростом цен. Это тоже важный навык, который у детей должен быть выработан, который надо, о чем надо с ними отдельно говорить. Если мы хотим сберечь, мы смотрим возможности сбережений в банках, мы смотрим на проценты, надо смотреть в газетах, в каких-то других источниках информации, смотреть, а какая у нас инфляция, какой рост цен, чтобы понимать вообще действительно эти условия выгодны или нет. При этом, естественно, нужно обращать внимание на то, что в каких-то ситуациях банковский процент не будет поспевать за инфляцией. Всегда эта разница будет отрицательна, но хотя бы надо искать такие условия, которые позволяют в наименьшей степени потерять свои сбережения от инфляции. И, безусловно, мысль, которую нужно до детей донести, что сбережения в наличных – это не самое экономически и финансово грамотное решение, потому что при инфляции наличные обесцениваются, и потери эти не компенсируются никакими процентами. Не говоря уже о том, что сбережения в наличном, у них больше риск пропасть, они могут быть украдены, потеряны и так далее. Если говорить о способах защиты об инфляции, которые мы обсуждаем с детьми, мы считаем, что нужно весь спектр перед детьми продемонстрировать. Это и возможность сбережений в иностранной валюте, которая обесценивается не так сильно. Это и возможность вложения в какие-то ценные бумаги. Это и возможность покупки вложений в недвижимость, если сбережения достаточно большие, золото или помещение на депозит. Но про все эти способы защиты от инфляции мы всегда должны сказать о том, что у каждого из них есть свои недостатки. Курс валют может измениться и в другую сторону, или какие-то еще могут быть с этим проблемы. То же самое касается курса акций, недвижимости, золота. Цены на них также могут колебаться, а плюс к этому еще и при необходимости получить деньги наличные, превратить эту недвижимость и золото в деньги может быть трудно. Ну и про депозит тоже мы сказали, что процент по депозиту может быть недостаточно велик, а если он велик, возникают, например, риски ненадежного банка, риски просто потерять свои деньги. Но мы об этом тоже еще будем говорить. И очень важный вывод, да, даже если у вас совсем немного времени и вы говорите очень базовые вещи с детьми на темы доходов и сбережений, этот вывод обязательно должен прозвучать, и его надо обязательно обсудить с детьми. Соотношение доходности и риска. Это вообще базовая вещь, которую очень многие люди не понимают и во взрослом возрасте. Огромное количество обманутых вкладчиков, огромное количество людей, которые вложили свои деньги в рискованные какие-то активы и потеряли их совсем. Вот это понимание очень должно быть четким. Да? Если вам обещают высокий доход, то у вас возрастает риск того, что вы его не только не получите этого дохода, но и не получите просто своих денег назад. Подводя итоги темы сбережения, мы говорим о том, что это отказ от потребления сегодня ради каких-то благ и выгод завтра, о том, что есть очень четкая формула, по которой мы можем всегда посчитать объем возможных сбережений. Это сбережения, это доходы минус расходы. О том, что у сбережений есть враг в виде инфляции, как можно бороться с инфляцией, какие есть способы, и как точно нельзя бороться с инфляцией, это хранить деньги в виде наличных средств в кубышке, что потери будут наибольшими. И последний вывод – это соотношение доходности и риска.